Так, кладем плитку опять, ну, продолжаем. Что-то подзадолбались. Ну, чуть-чуть осталось. Ну, вот прям совсем чуть-чуть уже. Да что там, буквально вот. Вот этот кусочек положить. Не спрашивайте, зачем, почему, как так получилось. Ну, вот реально надо положить вот этот кусочек. Ну, я же укажу. Нормальный бы мастер положил, может, закончил. А мне вот, видите, маленький вот этот пиздюшный кусочек остался. Ну, как-то так.